Игорь, убери это сам. Бьет, мешает. Лена, не слышно вообще. Лена, подойди к микрофону, потому что не слышно. Куда часика на 2? Не выдержит зал. 1 час и 50 минут. Да ладно, на 30 минут не больше. Конечно, люди-то устают все равно. Хорошо, 1 час я скидку дал, 58 минут. Ну ладно, я вас поняла, Борис Борисович. Я у них продюсер, я все устрою. Так, шутка.